Ну вот, привет, друзья! И с Новым годом! Сегодня это у меня первое видео 2020 год. Решил немножко выехать, поснимать. Погода нормальная, тепло, градусов 10. Ну, такой небольшой ветер есть, но ничего существенного. То есть можно, хоть и на коляске можно сидеть, прогуляться. И вот что хочу сказать. Вон у меня дрова, которые я раньше показывал, что дрова привезли. Дрова спиленные в чурках. И сейчас немножко покажу, так сказать, как это все было, происходило. Легко сказать, легко посмотреть, потому что это все там быстренько я смонтирую, как спилили, напилили целый день. Вот. Сейчас вот после моего разговора сейчас немножко будет видео об распилке этих дров. А сегодня я буду подготавливать свой пандус. Так сказать, мы завтра хотим постелить рулонное покрытие противоскользящее. К этому будем подготавливать этот пандус. Вот так выглядели дрова, которые я раньше показывал. Тут сказали 14 кубов. Ну вот эти сейчас придут мне мужики и будут помогать мне в этом распилке дров. Пришли ко мне дядя Миша, старший брат и племянник. Сначала хотели распилить двумя пилами, так сказать. Это побыстрее, конечно, получилось. Но у дяди Миши пила сломалась и пришлось пилить одной пилой, Husqvarna пила. Дрова в основном мощина, перемешку сосной. Это нормальные дрова, так-то смотрятся. Березу стараемся не брать, потому что не выдерживает кирпичи уже эти. Жар березы, потому что кирпич не тот пошел, как в советские времена. Распиливают, по перемену меняются. Сначала дядя Миша, потом старший брат. И он, Игорь, племянник, складывает это все, чтобы колоть было удобно, чтобы снегом не все засыпало. Тоже такую поленицу. Дядя Миша не впервые это дело делать, он опытный, так сказать, уже опытный работник в этом деле. И вот как раз сейчас будут уже, наверное, меняться, потому что тоже, когда пилишь постоянно без перерыва, там поясница устает уже. Дядя Миша уже не молодой, вот он как раз поменялись. Сейчас старший брат за пилу взялся, пока дядя Миша будет отдыхать, так сказать, курить. Между тем, ребята, у нас погода что-то неладная и портится погода. С каждой минутой все как бы снег и метель усиливается. И уже вот сильно так уже метелит. Нормальный вот. Потому что по прогнозу обещали очень сильный снегопад и метель. И до этой пурги, конечно, надо все это закончить дело. Распилить там. Такую погоду вон как метелит. Очень плохо работать. Но раз начали мужики все равно закончить. Уже тут осталось-то, наверное, немного. Световой день, хотя очень короток у нас на севере зимой. Но надо закончить. Вот так уже выглядят дрова, готовые в чурках. Напомню, 14 кубов осталось. Дело уже за малым. Это все расколоть и сложить в поленницу. Но это уже ближе к весне поленницу складывать. И это уже совсем другая история. Так, пока прогуливался, ребята, встретился с Дедом Морозом.
И вот такой гостиниц дал. И сказал, чтобы я это отнес дяде Мише. Я сегодня 1 января прогуляюсь до дяди Миши, отвезу ему новогодний подарок. Гостиниц, так сказать. Сейчас поеду. Ну все, едем, друзья. Дядя Миша, сейчас у меня на Новый год появились много новых подписчиков. Я покажу, как я езжу по селу немножко вот так. На своей коляске, правда, но все равно езжу. Едем в гости, как гости. До дяди Мишу съезжу, отнесу подарок от Деда Мороза. Очень хороший человек. Помогал мне весь год и дальше, надеюсь, будет помогать там с дровами, еще там по хозяйству. Вот, тут кто-то велосипед оставил уже, бросил. И просто съездим. Вот уже сейчас подъезжаем, так сказать, к дому дяди Миши. Кто не знает, это очень хороший человек, помощник мой в деревне, так сказать. Вот так. Дядя Миша, выходи. Медведь пришел. Подарки принес. Ну, поздрав моих подписчиков и твоих зрителей с Новым годом. Ну, поздравляю всех с Новым годом. Вот дядя Миша, очень хороший человек, а тебе Дед Мороз кулек прислал. Держи, Вот, спасибо большое. держи, сам подать не могу. Спасибо большое. Слава já кушка je nog mušaká. Vidíš, kuže. Juma český dala medlova. No, Ай, с Новым годом, дядя Миша. ну, ты тоже. Спасибо. Вот такой хороший человек, дядя Миша. Все, поехали мы обратно. Все, друзья, я уже обратно еду. Гостиница от Деда Мороза, дяди Миши дали, передали. Ну и заодно еще попросил на завтра, чтобы пришел помочь мне тоже это покрытие постелить. Ну, сказал. Вот так. Это сейчас такой момент. Многие зрители сейчас скажут, что я не по правилам езжу, что, я езжу, я думаю, что я езжу по правилам, потому что я еду навстречу потоку. Я все-таки коляску свою отношу к пешеходному, пешеход, я как бы считаешь пешеход, так, наверное. Не знаю, как это правильно или нет, но я вот так считаю. И всегда еду на потоку встречи, навстречу потоку, то есть. Ну вот мы тоже приехали домой обратно. Покрываем панду солью, чтобы наледь убралась. Прямо не жадничай.
Свои. Ну все, друзья, заканчиваю это видео. Показал свои дрова, показал распилку, там фрагменты. Там склеил, это уже как бы пару дней назад спилили дрова. И съездил к дяде Мише, познакомил новых подписчиков моих с хорошим человеком, дядя Миша, мой помощник в деревне. И вот приготовил материалы на завтра. Вот это покрытие, резиновое покрытие из резиновой крошки, что ли, противоскользящее. Дальше там вот, чтобы это все закрепить, купил реечки. И чтобы наледь не образовалась, купил еще изоспан. Вот этот пандус, вот эти рейки завтра будем все убирать. Рейки все будем убирать. Сегодня посыпали солью, все это наледь надо убрать нам. Вот. Ну а теперь все, ребята. Оставайтесь на моем канале. Подписывайтесь, гости, уважаемые гости канала, подписывайтесь. Подписчики, нажимайте на колокольчик. У нас целый год впереди, как минимум. Будем снимать, будем показывать свою деревенскую жизнь. Всем пока, всем удачи, до новых видео.